начинается. Давай. Всем привет. И всем привет, с вами Вли35К. Сегодня у нас будет ролик про костер. Бам. Сейчас Мы только сейчас его начали видеть и поняли то, что мы забыли спички, чисто по приколу. Мы как два дебила, да? И вот это вот тоже. Ну, два это моя дебила, сестра, это а вон то брат красиво. вот этого дебила. Ау! Я сейчас буду прыгать через костер с твоим телефоном. Ну не через костер, а через дым. Ладно, на, держи.